Пастернак, рождественская звезда. Стояла зима, дул ветер из степи, и холодно было младенцу в вертепе на склоне холма. Его согревало дыхание вала, домашние звери стояли в пещере, над яснами теплая дымка плыла. Доху отряхнув от постели трухи, и зернышек просто смотрели с утеса с просонья в полночную даль пастухи. Вдали было поле в снегу, и погост, ограда, надгробья, поглубья в сугробе, и небо над кладбищем полное звезд. А рядом, неведомые перед тем, застенчивые плошки, в оконце сторожки, мерцала звезда по пути в Ветлеем. Она пламенела, как сток в стороне, от неба и бога, как отблеск поджога, как хутор в огне, как пожар на гумне. Она возвышалась горящей скирдой. Соломы и сено среди целой вселенной, встревоженной этой новой звездой. Растущее зарево родило над ней и значило что-то, и три звездочета спеши на зов небывалых огней. За ними возле навернуты удары, и ослики сбой. Ну, а росли другого шашка, спускались с горы. И странным видением грядущей поры вставало вдали все пришедшее после. Все мысли веков, все мечты, все миры, все будущее галереи музеев, все шалости фей, все дела чародеев, все елки на свете, все сны затворы, весь трепет отепленных свечек, все цепи, все великолепие цветной мишуры, все злей и свирепей, дул ветер и степень. Все яблоки, все золотые шары. Через пруды скрывали верхушки ольхи. Но чай было видно отлично отсюда. Сквозь гнезда грачей и деревьев верхи, как шли вдоль за пруды ослы и верблюды, могли хорошо разглядеть пастухи. Пойдемте со всеми, поклонимся чуду, сказали они, запахнув кожухи. Шарканье по снегу сделалось жарко. По яркой поляне местами следы вели за хибарку босые следы. На эти следы, как на пламя огарка, ворчали овчарки при свете звезды. Морозная ночь походила на сказку, и кто-то с навьюжами снежной гряды все время незримо входило в ряды. Собаки прили, озираясь с опаской, и сжались к подпастку и ждали беды. По той же дороге, через эту же местность, шло несколько ангелов в гуще толпы, незримыми делала их бестелесность, но шаг оставлял отпечаток стопы. У камня толпился рава народа, светало, означились кедров стволы. «А кто вы такие?» — спросили Марии. «Мы племя пастушье и небо послы, пришли вознеси вам обоим хвалы. Все вместе нельзя, подождите у входа». Все серы, как пепел предутренней мглы, топтались. Погонщики и овцеводы ругались со всадниками пешеходы. У выдолбленной водопольной колоды ревели верблюды, легались ослы. Светало рассвет, как пылинки золы. Последние звезды сметался на слоды. И только волхвов из несметного сброда пустила Мария в отверстие скалы. Он спал, весь сияющий в яслях из дуба, как месяца луч в углубленье дупла. Ему заменяли овчиную шубу, ослиные губы и ноздри вора. Стояли в тени, словно в сумерках хлеба, шептались, едва подбирая слова. Вдруг кто-то в потемках немного налево от ясли рукой отодвинул волхва. Ты заглянулся с порога на деву, как гостья глядела звезда Рождества.